Осенью прошлого года Саша Артемова и Евгений Кузин сыграли свадьбу. Сейчас супруги наслаждаются семейной жизнью и поделились с поклонниками радостной новостью. Пара обзавелась собственным жильем. Девушка призналась, что наконец-то ее мечта стать полноправной хозяйкой недвижимости осуществилась. Она рассказала, как им удалось взять жилье без займов. Мы получили ключи от своей квартиры. У нас теперь своя квартира. Двухкомнатная квартира в очень хорошем жилом комплексе. Без отделки, на 12 этажей с видом на детскую площадку, детский садик и церковь. Без ипотеки. По-настоящему прочувствовали радость только после подписания акта. До этого мне казалось, что я пришла в паспортный стол. Нервничала чего-то, волновалась. Такое у нас не каждый год. Вот честно, не верю до конца, что у нас свое гнездо, рассказала Артемова. Фолловеры были рады тому, что в жизни супругов произошли такие приятные перемены. Они поздравили пару с таким приобретением и надеются, что в скором времени Саша и Женя смогут переехать в квартиру. Поздравляю вас, Сашенька, удачи вам в вашей квартире. Вы хорошая семья, и я лично всегда была за вас, безумно за вас рада, в новой квартире вам только радость, любовь, смех ваших малышей. Чтоб были самые счастливые, ваша квартира только радовала, поздравляю вас. Молодцы, написали фолловеры. Однако Саша сообщил о том, что пока у них не получится въехать в новую квартиру. Сейчас они ищут профессиональную команду строителей, чтобы сделать идеальный ремонт. Они понимают, что отделка жилья – дело непростое. Только птицами свободными мы будем после ремонта, который отбирает все силы и нервы. А бригаду профессиональных строителей мы так и не нашли, призналась Артемова. Поклонники пары Кузина и Артемовой считают их отношения идеальными. Саша с радостью общается с сыном Жени от брака с Маргаритой Агибаловой, Митей. Правда, сама девушка признавалась, что в их семье случаются все-таки конфликты. Звезда Дома-2 Саша Артемова: пока у нас не получается родить ребенка, мы можем поругаться из-за того, что я вовремя не помою посуду. В основном, так происходит, когда меня нет дома целый день. Мы не особо любим ругаться. Любая ссора с Женей для меня – это внутренняя истерика. Иногда я плачу. Видя мое состояние, первым идет мириться Женька, говорила бывшая участница реалити-шоу.